Господь Бог... Господь Бог не послал мне такую жизнь, как мне хотелось. Я мечтал о жене, о детях, любящая семья. Что может быть лучше, правда? Правда, жизнь никому не в радость. Я знал людей, имевших все то, о чем я напрасно мечтал. Все-таки они не были счастливы. В конце дней моих Бог послал мне утешение, подарил таким другом, как ты. Я отдал тебе свое сердце, всю силу своей любви. Не плачь, Шмуки, не плачь. Хорошо. Не плачь. Надо было мне тебя послушаться, я бы еще пожил. Тогда свет не смог бы нанести мне смертельных ран. Теперь я хочу поговорить только о тебе. Нет. Не спорь. Ты не прав. Ну, не спорь со мной, не перебивай меня. Душа моя, ты чересчур доверчив. Я должен тебя предостеречь. Скоро ты скажешь прости благородной доверчивости, святой простоте. Свойственно только гениям и людям простодушным вроде тебя. Я прошу у Бога только одного, чтобы он нас призвал к себе вместе. Надо, перестань, Шмокер, перестань. Лучше поиграй мне, что ли. Сейчас. Сейчас. Вот теперь я спокоен. После моей смерти эти мерзавцы смогут тебя ограбить. В этом завещании... Нет. Нет, нет. Ты не должен умирать. Ты будешь жить. Просто тебе нельзя переутомляться. Я буду работать за двоих. Послушай, послушай меня, мой добрый, мой умный. Мой верный, чудный друг, я умираю. И я тревожусь только о твоем будущем. Береги. Береги это завещание, как зеницу ока. Береги его. Вот и хорошо. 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 Ты устал? Тебе надо отдохнуть. Постарайся заснуть, друг мой.